হরি বল হরি বল হরি বল হরি বল হরি বল হরি বল হরি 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 বল হরি হরি বল নিতাই গৌরাঙ্গ জয় নিতাই গৌরাঙ্গ ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय ईश्वरालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महाबदन्नाय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नाम्ने गौरातिशये नमः हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकाकान्त श्रीराधाकान्त नमस्तुते तप्त कांचन गौरांगे राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये भजामि राधांगमरविंद नेत्रांग स्मरामि राधांग मधुरस्मितास्यां बदामि राधांग करुणा भराद्रां तत्त्वमन्यास्ते गतिर्न क्वापि राधा करावचित वल्लभ वल्लरीते राधा पदांग विलस मधुरा स्थलिते
राधांगज समुखं गंगावनबलिते राधा विहार विपिने रामतां मनोमे श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसादि गौर भक्त वृंद बोलो हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। सर्वप्रथम मेरी कृपाद पद्मा नित्य लीला प्रविष्णु विष्णुपाद अष्टोदर सतश्री श्री श्रीमद भक्ति श्रेयो सिद्धांति गोस्वामी महाराज के चरण कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणाम करता हूँ। तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरुपाद पद्म नित्य लीला प्रविष्णु विष्णुपाद अष्टोदर सतश्री श्री श्रीमद भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज के चरण सरज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ। उपस्थित वैष्णव वैष्णवी माता पिता भाई बहन सभी को मैं यथाजोग्य प्रणाम करता हूँ। आज हम लोगों का बहुत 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 ही अच्छा दिन है। श्री राधा रानी की जन्माष्टमी को उपलक्ष्य करके हम सबके सब यहाँ पर उपस्थित हुए हैं। कहते श्रीमती राधा रानी कभी ये बड़ी दयालु है, ये बड़ी कृपालु है, इसलिए श्री रूप गोस्वामी कहते हैं करुणा कुरुमयी करुणा भरिते। ये राधा रानी कौन है? बोले ये साक्षात करुणा कृपा की ये साक्षात ये मूर्तिमान स्वरूप है, इसलिए ये कहते कृष्ण की कृपा ही। बोले राधा रानी है कौन? अभी अभी आप लोग हमारे प्रभु को मुखारविंद से श्रवण कर रहे थे, इसलिए बताए राधा कृष्ण प्रणय विकृति शक्ति रस्मात् देकात्मना भूमि पुरो देहाभेदौगतो तौ चैतन्याख्य प्रकट मधुना तद्वयं चैकमात्तम राधा भावदुति सुबलितम नौमी कृष्ण स्वरूपम। क्या क्या हो रहा है तुम लोग ट्रांसलेशन करना है? बैठ जा सब अंग्रेजी भक्तों बीच में बैठ जाओ वहां पर पिछले खड़े हो उनको बीच में बैठ जा सब पास में है मशीन जिसको नहीं तो यहाँ बीच में बैठ जाओ जिनको पास में जिनको पास में नहीं तुम्हारे पास में बैठ जाए और दूसरे लोग अपना दूर में बैठ जाते हैं जब वहाँ बीच में बैठ जा बैठ जा बीच में वहीं पर बैठ जा। बोले श्रीमती राधा रानी बोले राधा कृष्ण कथाष्टमी часть первая лекция, прочитанная Шипадом Бхактивиданте Шридхаром Госвами Махараджем 13 сентября 2013 года в Голландии. Сегодня очень благоприятный день, потому что мы собрались здесь, чтобы отпраздновать Радхаштами. Радхарани необычайно добра и сострадательна. Шрила Рупа Госвами говорит о ней «Каруна Карумаи Каруна Бхариты». Кто такая Шримати Радхарани? Она – олицетворение милосердия. Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами сказал «Радха Кришна Праная Викритир». Шримати Радхарани – олицетворение любви к Кришне. Принимая форму, Кришна прямо предстает как Радхарани. Гурудев объяснял, что у Радхарани есть две формы – Мурти – Божество и Амурти. Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами написал «Махабхава Сварупа Шри Радха Такурани». Она воплощение Кришна Премы. Преданность начинается с веры, Шрадхи. Следующая ступень – общение с вайшнавами, садху-санга. Затем преданный принимает прибежище у истинного гуру и под его руководством начинает заниматься баджана-крией. Благодаря духовной практике в сердце ученика становится меньше вожделения, зависти и другой скверны, анартха-неврити. После обретения ништхи, твердой веры, у преданного появляется вкус следовать процессу преданного служения, ручи и бхава.
Так он достигает Кришна-премы и получает даршан Кришны. Према подобна молоку, которое после долгого нагревания загустевает, как рабри. Любовь Радхарани к Кришне словно густое молоко. Есть разные стадии премы, такие как снеха, мав, праная, бхава, махабхава. Высшее проявление премы – Махабхава, а Шримати Радхарани – ее олицетворение. Принял настроение Шримати Радхарани. Кришна – Шактиман, а Радхарани – его Шакти. Она не отлична от Кришны. В Пуранах описывается, что однажды Кришна, стоя на Галоке Вриндавана, под колпаврикшей, древом желания, думал: «Я не могу совершать лилы один. Мне нужно распространить себя во множество форм, чтобы наслаждаться различными играми». Он непрерывно думал об этом, и его левая рука начала вибрировать. Тогда из левой стороны Кришны появилась изумительно красивая девушка, от которой исходило сияние тысячи солнц. Это была Радхарани. Поскольку без нее невозможно Расалила, ее имя начинается с Ра. Появившись из тела Кришны, она сразу же собрала прекрасные цветы и подбежала к Кришне, чтобы предложить их. Поскольку она бежит, Дхавита, Дха, ее зовут Радха. Ра означает бхакти, Дха – та, кто дарует бхакти. Это Радхарани. Вед, Упанишад, Пуран – эйсе кои гранта нехи, жахан пара Шри Радхарани ка нам нехи хо. Сарба Шастра ме Радхаджи ка нам е. Лекене директ бадато Радхарани ка нам сахаджа мне. Имя Радха упоминается во всех писаниях, Ведах, Упанишадах, Пуранах и других. Нет писаний, в которых не было бы ее имени. Она везде, но не упоминается открыто. Поэтому мы не увидим имя Радхарани повсюду, пока не начнем изучать писания под руководством гуру и вайшнавов. Наши госвами говорят, что если вы будете самостоятельно читать Шримад Бхагаватам, то не найдете в нем ее имени. Почему? Шримад Бхагаватам – самое возвышенное писание, суть всего ведического знания. Почему же в нем не упоминается прямо имя Радхарани? Если вы отправитесь во Вриндаван, то услышите, что там каждый повторяет «Рады, рады». Вриндаван – это место Кришны, но никто не произносит его имя. Все воспевают «Рады, рады». Даже водитель рикши, на которой нет гудка, кричит «Рады, рады». Если зовут кого-то, то не по имени, а говоря «Рады, рады». Тем, кому нужно больше просада, Шаксабджа просит «Радха, рады». Все во Вриндаване делается с именем Радхарани на устах. Так почему же имя Радхарани не упоминается открыто в Шримад Бхагаватам? Наши шесть госвами дали этому несколько объяснений. Первая причина заключается в том, что Шукадева госвами должен был поведать весь Шримад Бхагаватам за 7 дней. У Радхарани есть также имена Владини Шакти, энергия блаженства Господа, Према Сварупини, олицетворение премы, Сварупа Шакти Бхагавана, Пара Шакти, Шрила Шридхар Харгасвами сказал: «Радханам Учхарана Матрена Сарма Сити Мурчхабхавет». Если бы Шукадева Госвами произнес имя Радхарани хоть раз, то он потерял бы сознание на 6 месяцев. Но у него было лишь 7 дней, чтобы поведать весь Шримад Бхагаватам. Упав без чувств, он не смог бы закончить катху вовремя. Поэтому он не произносил открыто имя Радхарани. Вторая причина такова. Перед началом катхи Шукадева Госвами молился Радхарани: «О, Радхе, как упомянуть твое имя Бхагаватам?»
Радхарани велела, пожалуйста, не произноси мое имя прямо. Если ты хочешь упомянуть его, то сделай это скрыто. Повинуясь указанию Радхарани, Шукадева Госвами не упомянул ее явно. Однако весь Шримад Бхагаватам описывает лишь имя и славу Радхарани. श्री राधा परक ग्रंथ है जिसमें राधा रानी की ही जिसमें विशेष महिमा को गाई गई है हां इसलिए क्योंकि भागवत का जो प्राण बताया गुरुदेव говорил обыватели думают что Бхагаватам писание о Кришне но это не так Бхагаватам посвящен Радхарани в нем она особенно прославляется что является праной жизненной силой Бхагаватам Бхагаватам – это форма Кришны. Первые две песни – лотосные стопы Кришны, третья и четвертая – его колени, пятая – пупок, шестая и седьмая – руки, восьмая – грудь, девятая – шея, десятая – лицо, одиннадцатая – лоб, двенадцатая – голова. В теле важнее всего лицо. Вначале мы смотрим на него, и так можем узнать друг друга. Вот почему десятая песня Лицо Кришны. Как понять, счастлив человек или печален? По выражению лица. Если человек улыбается, то он счастлив. Если угрюм, то нет. Подобным образом, десятая песнь Бхагаватам – это лицо Кришны. А раса лила – его улыбка. हसी किया है बल रास लीला है हां इसलिए हमारे विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं रास लीला में पांच अध्याय नहीं कभी पंच प्राण हैं जैसे शरीर हो अगर शरीर में प्राण नहीं हो तो ये सब के सब बेकार है कद उसमें प्राण किया है बल रास लीला है बल रास लीला में इसमें श्रीला विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर объяснил что रास लीला описывается в пяти главах Это не просто главы, а панча-праны. Пять пран. Без праны тело становится безжизненным. Подобно этому, жизненной силой Бхагаватам, тело Кришны, является раса лила. Кто главная героиня раса лилы? Шримати Радхарани. Во время раса лилы каждая гопи думала, что Кришна танцует только с ней. Ни одна из них не замечала, что Кришна с другими девушками. Лишь Радхарани видела, что Кришна танцует с каждой гопи и одновременно с ней. Поэтому она явила ман, ревнивый гнев, и оставила раса лилу. На раса лиле был Кришна и прекрасные гопи Лалита, Вишака, Чандравали и другие. Но когда Радхарани ушла, все остановилось. Кришна окружала так много гопи, но без героини, расы лилы, он не хотел продолжать. Кришна был настолько опечален, что тоже ушел, а затем уединился с Радхарани. Эта история в Шримад Бхагаватам доказывает, что Радхарани выше всех, она Расешвари. Когда гопи начали искать Кришну, то увидели на земле отпечатки стоп. Они узнали их, потому что служат ему. Пройдя чуть дальше, гопи увидели прекрасные отпечатки маленьких лотосных стоп. «О, это отпечатки стоп Кишориджи», — сказал Шукадева Госвами. Гопи из группы Радхарани, Свапакша Саки, такие как Рупа Манджари, Лалита, Вишака и другие, узнали знаки, отпечатавшиеся с лотосных стоп Радхарани. Они легко сделали это, потому что служат Радхарани день и ночь. Эти гопи обсуждали между собой. Пусть люди думают, что Чандравали или другая выше всех, но посмотрите, кого наш Ямасундар забрал с собой. Он ушел с Радхарани. केवल इन्हीं को पता और सबको पता नहीं ये चंद्रावली दलों को पता नहीं है केवल इन्हीं को ही पता है इतने में गोपियां तो एक तरफ में कह रही हैं भले भैया भले ही जिसको सर्वश्रेष्ठ मानना मानो चंद्रावली पंद्रावली आदि लेकिन देखो तो सही हमारे श्याम सुंदर किसको लेकर गए यहां से हां केवल हमारी राधा रानी को लेकर गई
कहते श्री सुखदेव गोस्वामी, कहते सुखदेव गोस्वामी कौन है, बोले प्रिया सुख श्री वृषभानुजाया ее любимчиком. Шрила Вишванатха Чакраварти Тхакур объяснил, что Шугатева Госвами был очень счастлив. И хотя он получил указание не упоминать прямо имя Радхарани в Шримад Бхагаватам, он, будучи в выступлении, сказал, что Кришна любит только Радхарани, и поэтому взял только ее с собой, оставив всех других гопи. Он также объяснил, что Шукадева Госвами так ликовал, что произнес шлоку, которая подобна звуку раковины, знаменующего победу. और हमारे श्री राधा रानी को ही यहाँ पर अकल लेकर गए. सुखदेव गोस्वामी का हृदय तो आनंद में несомненно это гопи лучше всех поклонял всемогущей личности Бога Говинде, поэтому он довольный ею бросил всех нас и уединился с ней. शंख बजाते हैं भैया हमारा विजय हो गया है. कहते ये जो श्लोक है कहते ये शंख नाद है, श्री राधा रानी की शंख नाद है. भागवत में эта шлока указывает, что нет никого возвышеннее Радхарани. Кришна окружала много гопи, но, несомненно, Радхика служила лотосным стопам Кришны лучше всех. Поэтому Шри Шьяма Сундар оставил других саки и ушел со Шри Радхарани в уединенное место. इसलिए यहाँ पर बताए जो राधा रानी का जो नाम है यहाँ पर श्री सुखदेव गोस्वामी नहीं छटपट मत करना चुप कर बैठो. Шукадева Госвами ни разу не произнес имя Радхарани прямо, потому что таков был приказ Шриматиджи. Это одна из причин. Однако Радхарани сказала ему: «Ты можешь упоминать мое имя косвенно». Почему? Шрила Вишванатха Чакраварти Тхакур объясняет: «Если вы скрываете свою любовь, она будет прекраснее». Гурудев приводил пример, когда по улице идет красавица, она ни у кого не вызовет любопытства, потому что видно ее лицо, и можно оценить ее внешность. Но если уродливая женщина покроет свое лицо и пройдет по той же улице, все захотят посмотреть на нее. О, я хочу взглянуть, как она выглядит. Поэтому женщины в возрасте покрывают лицо. Это красиво. Итак, если мы скрываем свою любовь, она будет особенной. Поэтому Шукадева Госвами скрывала Радхарани. Она — богатство Кришны и его любовь. Это одна из причин, почему имя Радхарани не упоминается открыто в Бхагаватам. Теперь третья причина. Премьер-министр не появляется один. Его сопровождает делегация из нескольких человек. Подобным образом, Кришна приходит со своими спутниками. Шукадева Госвами рассказал Парикшиту Махараджу, что когда Кришна родился, Нанда Баба на радостях раздал 9 лаков коров. Кувер, казначей полубогов, пришедший из райской обители, был ошеломлен, увидев, как много богатств раздает Нанда Баба. Кувер подумал: «О, Бхагаван, возможно, Бог по ошибке дал мне этот пост». Нанда Баба раздавал так много бриллиантов, золота, серебра и драгоценных камней, что браманы не могли унести эти дары, которые рассыпались в разные стороны. Вся улица была в драгоценных камнях и золоте. Казалось, что сама Лакшми Деви танцевала в Нанда Бхаване, где родился Кришна. Нанда Махотсав ко дэхне ке лие
Шанкара тоже был на празднике Нанда Махараджа и боялся, что Нанда Баба, который жертвовал так много коров, мог по ошибке отдать его быка Нанде. Поэтому Шанкараджи держал своего быка за хвост, чтобы не потерять. Мать Парвати также была там и видела, что Нанда Баба раздает огромное количество слонов, коней, коров и другого богатства. Она думала, у моего сына Ганеши голова слона, поэтому по ошибке Нанда Баба может отдать и его. Боясь этого, Парвати не отпускала Ганешу со своих коленей. Шукадева Госвами говорит, возникает вопрос, откуда это богатство пришло к Нанде Махараджу? Все улицы были усыпаны бриллиантами, золотом и другими драгоценностями. Господь Брахма говорит, я поклоняюсь изначальному Господу Говинде, которому с беззаветной любовью служат миллионы богинь процветания. Мы знаем только одну Лакшми, но во Врадже многие Лакшми подметают тропинки. Повсюду мы видим Лакшми, которые даруют свою милость. Но во Врадже она совершает суровые аскезы, сидя в Белване со сложенными ладонями. Она молится Верховному Господу. Шрила Шукадев Госвами сказал, кто изначальная Лакшми, никто иная, как Радхарани. Поэтому везде в Шримад Бхагаватам он упоминает имя Радхарани, но косвенно. Когда Кришна является материальным миром, чтобы являть свои лилы, Радхарани не сходит с ним. Итак, весь Шримад Бхагаватам наполнен скрытыми прославлениями Радхарани. Можно привести еще один пример, чтобы объяснить, почему имя Радхарани не упоминается в Бхагаватам прямо. Женщина рисует на своих руках мехенди, используя пасту красивого темно-коричневого цвета. Итак, листья хны-зеленые, но внутри содержит красный пигмент. Таким образом, в Шримад-Бхагаватам мы можем видеть только прославление Кришны. Но в глубине этого писания лишь слава Радхарани. Без нее в Бхагаватам нет ничего. Это другая причина. Следующая причина такова. Десятая песня Шримад Бхагаватам посвящена играм Кришны. Например, убийство демона Пагасуры, Бхагасура, Путана и других. Только рассказы о Кришне. Кришна Бхакти подобна реке, и каждый может без труда пить из нее. Животные, птицы, люди, другие живые существа. Но не все могут получить воду из колодца. Кто может испить ее? Тот, у кого есть веревка и ведро. Колодезная вода необычайно чиста, в отличие от речной, которая содержит много примесей. Подобным образом, любой может обрести Кришна Бхакти, но Радха Бхакти не так-то просто получить. Вот почему Махапрабху приходит лишь раз в день Брахмы. Рупа Госвами сказал. Да проникнет Верховный Господь, Божественный Сын Шримати Шачидеви, в самую глубину вашего сердца, сияя, как расплавленное золото,
Он по своей беспричинной милости пришел на землю в эпоху Кали, чтобы даровать миру то, чего не давало ни одно из воплощений Господа, высочайшую лучезарную расу преданного служения, расу супружеской любви. Раз в день Брахмы Кришна принимает настроение и свет тела Шримати Радхарани и рождается из лона Шачиматы, как Шачи Нандана Гаурахари. Что же он дарует дживам? Свабакти Шриям, сияние Радха Премы. Одну каплю ее любви, которая называется Манджари Бхава, он распространяет эту редчайшую и несравненную Прему. Кто может даровать ее? Если у вас есть деньги, то вы можете дать их другим. Но если у вас нет даже 10 рупий, что вы дадите? В эту Кали-югу Махапрабху Нишон украшены настроением Радхарани и цветом ее тела. Кришна очень хитер, он темный, но наша Радхарани изумительно красива. Она проста, спокойна, милостива и необычайно добра. Когда Господь приходил как Рама и Кришна, то не даровал эту редкую, труднодостижимую прему, но в Кали-югу Махапрабху раздает ее, сокрытую прежде. Даже Брахма и Шива жаждут божественной любви, которой Гауранга затопил весь мир. Даже Брахма, Шанкара, Удва, Нарада и другие возвышенные личности не могут обрести эту прему. Они прилагают много усилий, однако не в силах получить ее. Но в Кали-югу Махапрабху пришел, приняв настроение свет тела Радхарани, и раздавал эту прему всем, кто может обрести Радхарани Бхакти. Лишь те, у кого есть веревка и ведро. Что подразумевается под этим? Необходимо принять прибежище у чистой вайшнава парампары, но не обычной, а той, которая берет свое начало от Махапрабху. Она подобна веревке. Лишь в этом случае можно обрести Радхарани Бхакти. Мы даже представить себе не можем, какую удачу обрели. Наша Гуру Парампара состоит не из обычных людей. Корень премы начинается с Мадхавендры Пурипада, затем Махапрабху, украшенный настроениями и цветом тела Радхарани, принес Анку, бутон этой любви. सब निकुंज जगह सब मंजरी सखियां हैं ये स्वरूप दामद राय रामानंद जो ललिता विशाखा रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी रूप मंजरी लभंग मंजरी और वहां से फिर वो भक्त धरा जीव गोस्वामी जो विलास मंजरी फिर श्री विश्वनाथ चक्र ठाकुर ये मंजरी है इसलिए भक्त विनोद ठाकुर ये कमल मंजरी फिर श्री प्रेमा идёт через нашу гуру парампару, которая каждый является расика вайшнавом. Все Сакхи Манджари в Никунджаване. Например, Сварупа Дамодара — это Лалита Сакхи, Рай Рамананда — Вишака Сакхи, Рупа Госвами — Рупа Манджари, Санатана Госвами — Лаванга Манджари, Джива Госвами — Виласа Манджари, Вишванатха Чакраварти Дхакур — тоже Манджари, Бхактивинода Дхакур — Камала Манджари, Аши Бхактисиданта Сарасвати Дхакур никто иной, как Найана Мани Манджари. Наш Парам Гурудев – Винода Манджари, а Гурудев – Рамана Манджари. Мы пришли в Расика Парампару. Пранама мантре Гурудева есть слова «Нама Увишна Падая Радхикая Прияатмане». Гурудев – Шрина Нараяна Махарадж, Прия – близкая спутница Шримати Радхарани. Все, кто пришли к Гурудеву, я объясняю для вас, насколько же вы удачливы, вы незаурядные личности. 3 года назад, во время Вриндавана Парикрамы, месяц Картика, один Пандитаджи из Севакунджи пришел к Гурудеву с просадом. Это было в полдень. Наш Мадхава Махарадж сказал, «Отдай этот просад мне, я передам Гурудеву». Но Пандитаджи хотел лично вручить просад. Подойдя к Гурудеву, он объяснил, Шримати Радхарани пришла ко мне во сне и сказала, что Шрила Бхактивиданта Нараяна Госвами Махарадж и ее Саки, она велела мне лично передать вам этот просад.
Всякий раз, когда Гурудева приносили прасад, он давал пранами, пожертвования. В тот раз он предложил 1000 рупий, но пандит же отказался брать их, сказав: «Я не могу ничего взять от себя, ты очень почитаем для меня». Так Радхарани сама установила, что наш Гурудев – необычная личность, а ее близкий спутник – Ниджа Джан. भागवत में कदे श्री सुखदेव गोस्वामी उन्होंने राधा रानी का नाम कहां कहां उन्होंने दिखाया. Во многих местах Бхагаватам Шри Шукадева Госвами упоминает имя Радхарани, Шри Джива Госвами, Санатана Госвами и Шри Вишванатха Чакраварти Тхакур указали на это. Вишванатха Чакраварти Тхакур объяснил, что первая шлока Шримад Бхагаватам прославляет Шримати Радхарани. Существует правило «Прадхаманту Гуру Пуджиам Ташчайва Мамарчанам». Кришна сам говорит: «Сначала предложи поклоны лотосным стопам Гуру Дева, а затем служи мне, иначе служение не принесет плодов». Шримати Радхарани – гуру Шри Шукадева Госвами, поэтому вначале он поклоняется ей, Джанмади Асиятах, источнику всех рас, в особенности Шингара расы. Она является Сатья Парам Химахи, высшей истины, Пара Шакти Бхагавана. Шукадева Госвами говорит: «Вначале я кланяюсь ее лотосным стопам». Слово «пара», выражение «парам сатьям химахи», раскрывается в шлоке. Трансцендентная богиня Шримати Радхарани, вечная спутница Господа Шри Кришны, не отличная от Него самого, она главная среди богинь процветания, все в ней привлекает всепривлекающего Господа, Личность Бога. Она предвечная внутренняя энергия Господа. जब वृंदावन में प्रकट होती हैं जिनके तेज से संपूर्ण वृंदावन उद्भासित हो जाता है. Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами объясняет эту шлоку в читании Чаритамрите. Первое имя Радхарани Деви, что значит Дайтамана, та, кто необычайно прекрасна и лучезарна. Сияние Радхарани осветило весь Вриндаван, когда она появилась там. Мы соблюдаем Картика Врату, который также называется Урджа Врата. Слово «Картика» указывает на Шримати Радхарани, а Урджа — это ее сияние. Картика Врата — это Врата Радхарани. На Радхарани Деви Кришна Майи означает, что она полна любви к Кришне и целиком состоит из нее. Другое ее имя, Шьяма, означает, что она полностью погружена в темный цвет. Какого цвета одежда Радхарани? Сунила Васана Гаури Рупи Нилитхани. Она носит синие одежды. Почему? Потому что Шьяма Сундара синеватый цвет тела. Это доказывает, что Кришна Майи – имя Радхарани. У нее золотистый цвет тела, но иногда он становится темным. राधा रानी का रंग सब जगह में देखो गोरी गोरी है हां लेकिन कहीं राधा जी काली रंग भी है. Ее божество рядом, с Тетагопинатхом, Джиганатхапури, темного цвета. Радхарани была полностью погружена в мысли о Кришне, и поэтому ее тело стало темным. Парама Гурудева не кья стапан кья? Кришна ко? Кейсе ранг?
Наш Парам Гурудев установил божество Кришны светлого цвета, потому что Радха Чинта Невешена. Кришна был всецело поглощен мыслями Радхарани, и цвет ее тела стал золотистым, как у нее. Поэтому божества в наших храмах Радха, Кришна и Махапрабху светлые. इसका मतलब क्या है तीनों ही ठाकुर देखो एकदम राधा रानी का रंग इसलिए यहाँ पर так наш Парам Гурудев установил рупану гатью. У Кришны есть три вида саки: татасха, свапакша и випакша. Свапакша – это саки из окружения Шримати Радхарани. Татасха – те, кто равно расположены к Радхарани и Кришне. А випакша – это Чандравали и ее окружение, соперницы Радхарани. चंद्रावली का पक्षिया बने बोले तटस्थ कौन है बोले कृष्ण पक्षिया और राधा पक्षिया दोनों में तटस्थ है और जो विपक्ष कौन बोले चंद्रावली लेकिन हम लोग किस पक्षिया का है какой группе относимся мы Шрил Бхактивинода Тхакур поет बोले राधिकार दासी जदीन हाय अभिमाना शीघ्र मिलाई तब गोकुल राधिकार दासी यदि हाय अभिमान शीघ्र मिलाए तब गोकुल बोले कृष्ण को सहज में प्राप्त नहीं कर सकते हो कृष्ण बहुत टेढ़े हैं यहाँ पर दिखाए Не так-то просто встретиться с Кришной. Он очень изворотлив, его тело изящно изогнуто в трех местах. Итак, какой же простой путь, чтобы достичь его? Только один. Думать о себе, как о служанке Радхарани за ее группы. Шрила Рагунатха Дас Госвами говорит. असंभाषत तद्भाव गंभीर चितान कुतः श्याम सिंधु रसस्यावगा Возможно ли погрузиться в океан Шьямрасы, Мадхурья расы, никогда не поклоняясь пыли с лотосных стоп Шри Радхи, не принимая прибежище у Шри Вриндавана, хранящего память о ее играх и следы ее лотосных стоп, никогда не служа преданным, чьи сердца полны ее глубоких настроений, это невозможно. Один знаток из другой сампрадаи написал, «Я тону в свет Шьям», что значит, «Я полностью погружен в Кришна Бхакти». Узнав об этом, Шрила Джива Госвами ответил, «Не так-то просто обрести Кришна Бхакти. Кришна очень изворотлив, с ним сложно встретиться. Если ты хочешь обрести Кришна Бхакти, то должен сделать следующее». Первое. Полностью омыться в пыли с лотосных стоп Радхарани. Второе. Принять прибежище у Вриндавана Дхамы, которое покрыто отпечатками ее стоп. Третье. Принять прибежище у тех чистых преданных вайшнав, которые полностью погружены в Кришна Бхакти расу. В противном случае тебе не обрести Кришна Бхакти. Это непросто. Ты должен омыться в Кришна-катхе, рупи мандакини расадхара, могущественном сладостном потоке Кришна-катхи, подобному Ганге. Мы очень удачливы. Гурудев Шрила Нараяна Госвами Махарадж – особая личность. У него и Шрила Гор Говинда Махараджа – одинаковое настроение. Мы очень удачливы. Гурудев
Шрила Нараяна Госвами Махарадж, особая личность. У него и Шрила Горгавинды Махараджа одинаковое настроение. Они Махабхагавата Вайшнавы и всегда говорят о Радха Бхакти. Шрила Гурудев начинал Харикатху с разных тем, но всегда заканчивал свои лекции прославлением премы Радхарани. С чего бы он начинал? В конце Шрила Гурудев непременно говорил о Бхакти Радхарани, иначе не был полностью удовлетворен. Если вы хотите погрузиться в Кришна-бхакти-расу, то должны принять прибежище у лотосных стоп Радхарани. Тогда вы сможете достичь Кришну, иначе это невозможно. Когда Махапрабху совершал парикраму по Вриндавану, он посетил также Бахулаван. Там Господь увидел попугаев, Шуку и Сари, самца и самочку, которые спорили друг с другом. Шука сидел на ветке граната и был на стороне Кришны, а Сари на ветке винограда и принадлежала группе Радхарани. Шука заявил: «Кришна поднял Гирирадж», но Сари возразила: «О, итак, он поднял. Скажи же, с какой стороны от Кришны был Гирирадж? С левой. А каким пальцем Кришна держал его? Мизинцем. Как же Кришна поднял Гирирадж? С помощью своей энергии. А кто является энергией Кришны? Шримати Радхарани. Так кто же в действительности поднял Гирирадж? Шримати Радхарани». Шука также сказал: «Кришна носит павлинье перо на своей голове». Сари ответила: «А знаешь ли ты, почему он это делает? На павлиньем пере написано имя Радхарани». Кришна всегда стоит под кадамбовым деревом и играет на флейте. Во Вриндаване, что нет других деревьев, почему только под кадамбовым? Он может играть на флейте, стоя под любым деревом. Но во Вриндаване есть особые деревья. Деревья-то мало, они темного цвета, как Кришна. И деревья кадамба, они светлые, как Радхарани, и олицетворяют ее. Почему же Кришна каждый день стоит под кадамбовым деревом? Потому что туда приходит Радхарани, чтобы встретить ее. Кришна играет там на флейте. Шука сказал: «Кришна всегда склоняется в левую сторону. Мы видим, что божества Кришны тоже наклонены влево. Он — Трибанга Лалита Сундар». Сари ответила: «Ты знаешь, почему он склоняется влево, а не вправо? Потому что наша Кишориджи стоит слева. Кришна хочет коснуться лотосных стоп Радхарани и склонить к ним свою голову. Поэтому его голова и шея наклонены по направлению к ним». Сари ответила: «Ты знаешь, почему он склоняется влево, а не вправо? Потому что наша Кишориджи стоит слева. Кришна хочет коснуться лотосных стоп Радхарани и склонить к ним свою голову. Поэтому его голова и шея наклонены по направлению к ним». Так попугаи спорят между собой. Шука принимает сторону Кришны, а Сари — сторону Радхарани. Итак, Шукадева Госвами повсюду в Шримад Бхагаватам упоминает имя Радхарани. Кришна неожиданно исчез во время Расалилы, и гопи начали искать его, так и не встретив Кришну. Они сели на берег Ямуны и запели гопи-гиту. Эта песня настолько могущественна, что Кришна не смог больше скрываться. Он пристал перед всеми гопи в своей форме, чарующей самого Бога любви. Некоторые гопи тут же припали к лотосным стопам Кришны, другие держали его за руку, кто-то за питамбуру, желтую накидку, а некоторые подавали тамбулу и пан. Но несколько гопи стояли поодаль и не подходили к Кришне. Одна из них очень гневалась и искоса смотрела на Кришну.
Шримад Бхагаватам это не описывается подробнее, но наш Санатана Госвами поведал о деталях. Например, кто стоял рядом с Кришной, а кто смотрел издали. Он объяснил, что те, что были рядом с Кришной, подносили ему тамбулу и пан, держали за руку. Это сахи из группы Чандравали. Есть два вида снехи — Хрита снеха и Мадху снеха. Их любовь — Хрита снеха, подобно топленому маслу. Ги само по себе невкусно, но приобретает прекрасный вкус в сочетании с роти или сабджи. Однако Мадху снеха приобретает прекрасный вкус в сочетании с роти или сабджи. Однако Мадху снеха, любовь, подобная меду, всегда сладостна. К меду не нужно ничего добавлять. Он вкусен сам по себе. Према Радхарани словно мед, она совершенна, Мадху снеха. А любовь, которую Чандравали испытывает Кришне, Рита снеха. Чандравали и Саки из ее группы признаются: «Тадия, я твоя». Но Радхарани говорит: «Мадия, ты мой». Саки, которые стояли поодаль, принадлежат группе Радхарани, Лалита, Вишака, Чампакалата и другие. А кто-то особая гопи, которая искоса смотрела на Кришну. Шримати Радхарани. Кришна не сводил с нее глаз. Другие гопи подносили ему тамбулу, пан. Некоторые держали его за руку, кто-то припал к его лотосным стопам. Но он непрерывно смотрел только на Радхарани, лишь на нее. Тогда Лалита и Вишака начали говорить между собой: «Взгляни на Кришну». Многие гопи служат ему, подают тамбулу, пан, держат за руку, припадают к его лотосным стопам. Но Канхая глаз не сводит с нашей Кишориджи, она самая удачливая. Так Санатана Госвами раскрыл имена каждой гопи. Детально все описал и особенно прославил Шримати Радхарани. В своей книге Радхараса Судханитхи наш Прабхадананда Сарасвати Тхакур с помощью шлоки описал, насколько трудно обрести лотосные стопы Радхарани. Даже Брахма не может достичь лотосных стоп Бхагавана. В Бхагаватам описывается, что однажды Брахма украл телят и других пастушков Кришны. Затем он осознал, что Кришна, именуемый Говиндой, это Верховный Господь, Высший Повелитель над всеми правителями, источник всех образов Бога. Его трансцендентное тело олицетворяет собой вечность, знание и блаженство. Безначальный — он начало всего сущего и первопричина всех причин. Поняв, что Кришна — первопричина всех причин, Брахма осознал свою вину и начал по-разному пытаться удовлетворить Кришну. Но у него не получалось. Наконец, Брахмаджи замолился: «Прабу, я недостоин родиться во Врадже, поэтому я хочу стать камнем за пределами Врадже, где живут люди низшего сословия. Тогда моя жизнь увенчается успехом». Брахма стал холмом на Варшане. Даже ему трудно достичь лотосных стоп Господа. Шанкара пришел во Вриндаван в форме гопи, но другие гопи не разрешали ему участвовать в Расалиле. Тогда Кришна позволил Шанкараджи охранять Расалилу от тех, кто не может участвовать в ней. Когда Удава пришел во Вриндаван, он увидел, насколько удачливы Радхарани и Враджаваси. Его ум полностью изменился после того, как он услышал Брамара Гиту, увидел Радхарани и гопи. Удхава молился: «Выпадет ли мне удача родиться травой или растением во Врадже? Когда Кришна и гопи будут гулять, их лотосные стопы будут касаться меня». भगवान ये गोपियों की प्रेम देख देख करके उद्धव जैसे व्यक्ति क्या प्रार्थना करते हैं
कभी क्या वृंदावन में गुलमलता औषधि नाम, कभी यहाँ गुलमलता औषधि वृक्ष रूप में क्या जन्म ले सकता हूँ। जब गोपियां भगवान को साथ में श्रृंगार करके चलेंगे, Шрила Вишванатха Чакраварти Тхакура объяснил, что Удава молился о том, чтобы обрести пыль с лотосных стоп Шримати Радхарани и других гопи. До сих пор он, став травой, молится рядом с Говардханом. Нарада, услышав от Шакараджи об Аштакали и Лили, Кришны и настроение гопи, начал совершать аскезы на Удава Кунде. Прошло много времени, но он не мог достичь лотосных стоп Радхарани. Что говорить об Удаве, Шанкаре, Нараде и Брахме? Даже их, Ишвара, Верховная Личность Бога, Парам Брахман Кришна молится лотосным стопом Радхарани. Поэтому было сказано, когда Радхарани была в ревнивом гневе, я искал Кришну в Ведах, по всей вселенной, но не нашел. В конце концов, я отыскал его во Вриндаване, где? Севакунджи. Там он массировал лотосные стопы Радхарани. Прабхатхананда Сарасвати, которых в играх Кришны Тунгавити Саки молится. О, дочь Махараджа Вришабхану, океан расы, этот прекрасный юноша, носящий павлинье перо в волосах, в действительности Верховный Господь, источник всех воплощений. И все же он припадает к стопам твоих служанок, пытаясь умилостивить их своим смиренными, отчаянными мольбами, чтобы они пустили его в твою кунжу, где ты обычно предаешься с ним любовными развлечениями. Если бы я смог стать прутиком в метле, который твои саки подметают твою восхитительную кунджу, моя жизнь увенчалась бы успехом. Прабхатхананда Сарасвати описывает, что Радхарани в ревнивом настроении сидит в кунже и, не желая видеть никого темного, говорит: «Не впускайте сюда черного, я не хочу видеть этот цвет. Все манджари, стоя снаружи кунжи, охраняют. Кришна приходит и молится им: «Пожалуйста, позвольте мне увидеть Кишориджи». Но они отказывают и говорят: «Уходи». Прабхатхананда Сарасвати Пад признается, что хочет стать прутиком в метле, который манджари подметает кунжу, где Радхарани сидит в ревнивом гневе. Даже Кришне порой тяжело достичь лотосной стопы Радхарани. Если она непримирима, то Шьямасундар кладет к ее прекрасным стопам свою флейту и корону из павлиньих перьев, пишет на ее стопах свое имя и молит: «О, Раде, пожалуйста, прости меня! Смара Гарала Ханданам! Хе, Радхе, пожалуйста, поставь свои лотосные стопы на мою голову!» Брахма Сварадхи Судурлабха. Пыль с лотосных стоп Радхарани необычайно могущественна. राधारानी का चरण का धूल अगर किसने अपना शरीर में घुसण कर दिया तो वो अनास में श्याम सुंदर प्राप्त हो जाए। Бхактивинода Тхакур написал в одном из своих киртанов: Радхика чарану рену, кушина кориетану, анаясе паби гиридхари. Тот, кто красит свое тело пылью с лотосных стоп Радхарани, легко достигнет Шьямасундара. Мы кланяемся тому направлению, где сидит Радхарани. Сколь же она велика, насколько же прославлено ее имя. Радхарани, Радхарани,
Хотя у Вришабхана Махараджа был сын Шридам, он очень хотел дочь. Каждое утро он ходил к Ямуне и принимал омовение в ее водах. Однажды он увидел там лотос со 100 лепестками, в центре которого лежала необычайно красивая девочка. Она счастливо смеялась, а сияние ее тела озаряло все вокруг. Вришабхана Махарадж взял Радхарани и отнес Киртиде Сундари, своей жене, сказав: «Киртида, Тхакураджи пролил на нас сегодня особую милость и даровал дочь». Киртида чувствовала, что эта девочка ее родная. И это действительно так. Радхарани — ее Нитья Путри, вечная дочь. Есть связанная с этим история, но я расскажу ее в другой раз. Итак, Радхарани появилась в доме Вришабхана Махараджа, а Кришна уже родился в Гокуле. Кришна не может прийти один, без Радхарани, своей энергии наслаждения. Она сопровождает его. Дварийши Нарада искал повсюду во Врадже и спрашивал всех, не рождался ли недавно ребенок. Он уже видел Лалиту, Вишаку, но не мог найти Радхарани. Придя в Равал, он спросил Вришабхану Махараджа: «Может быть, в твоем доме недавно родился ребенок?» Вришабхана Махарадж показал своего сына Шридама. Нарада уточнил: «Нет, нет, девочка». Тогда Вришабхана Махарадж ненадолго замолчал, потому что недавно он принес Ямуну Радхарани. Затем он ответил: «Да, одна девочка родилась». Нарада сказал: «Принеси ее». Взглянув на Радхарани, Нарада преисполнился счастья. «Да, это она. Я искал именно ее. Радхарани Рамешвари Кшамешвари, Триведа Пхратишвари». Нарада подумал: возможно, они считают ее своей дочерью, но не подозревают о том, кто она. Он захотел вознести молитву Радхарани и придумал, как это сделать. Нарада попросил принести параферналии для того, чтобы благословить девочку. А Радхарани пристала как Кишори вместе с Лалитой, Вишакой и всеми Саки. Лалита сказала: «Нарада, чего же ты ждешь? Радхарани скоро вновь примет форму младенца. Поэтому быстрее заканчивай свои молитвы». Тогда Нарада стал молиться Радхарани. О Шримати Радхика, Шукадева, Нарада, Удава и все великие мудрецы неустанно возносят молитву твоим лотосным стопам. Памятование тебе и молитва служения, памятование тебе и молитва служения тебе чудесным образом избавляют все три мира от страданий, грехов и оскорблений. Твое радостное лицо расцветает словно лотос, когда ты предаешься любовным забавам в рощах Враджа. О, дочь Махараджа Вришабхану, ты безмерно дорога в Раджендра Нандане, с которым вы разыгрываете вечную виласу. Когда же ты хоть на мгновение даришь меня милостивым взглядом? О, Шримати Радхика, ты сидишь в беседке с лиан, что спускается с ветвей дерева Ашока. Твои нежные лотосные стопы прекрасны, как сияющий красный коралл, молодые листья или восходящее солнце. Твои лотосоподобные руки всегда готовы исполнить сокровенные желания твоих преданных и даровать им бесстрашие. Ты вместилище всех божественных сокровищ и совершенств. Когда же ты хоть на мгновение одаришь меня милостивым взглядом? Вскоре Радхарани открыла свой облик Кишори, и Нарада начал сокрушаться, переполняемый премой. Тогда Радхарани сказала: «Не сейчас. Я вновь подарю тебе свой даршан на Гирираджи рядом с Кусума Саровором». Затем Нарада благословил малышку Радхарани. С самого рождения Радхарани не открывала глазки. Она решила: «Вначале я хочу увидеть Шьямасундара, а затем уже весь остальной мир». Когда Вришабхана Махарадж пригласил Нанда Бабу посмотреть на его дочь, Нанда Баба пришел вместе с сыном. Нанда Баба принес своего сына.
Яшода Майи положила Кришну в колыбель Радхарани. Когда Кришна коснулся Радхарани, она поняла, что рядом ее Прияттама, и сразу же открыла глазки, чтобы увидеть Шьямасундара. Хотя Пришабхана Махарадж праздновал появление дочери, сердце его было печально, поскольку девочка с рождения была с закрытыми глазками. Увидев, что она наконец открыла их, Пришабхана Махарадж преисполнился радости и устроил большой праздник в честь рождения дочери Джанма Махотсав. Итак, сегодня мы все здесь собрались, чтобы отпраздновать день явления Радхарани. Мы находимся в Брахма Матва Гаудия Сампрадай. Что означает Гаудия? Махапрабху родился в Гаурадеше. Его зовут Гауранга. А Радхарани — Гауранги. Она — наше поклоняемое божество, Арадхья. Все в нашей Гуру Парампаре, Манджари, служанки Радхарани. Мы пришли в Гуру Парампару, где все молятся служение Радхарани. Она далека от нас, но Гурудев здесь, и мы молим его о милости. Когда же мой святой учитель Локанатха Госвами, который является учителем всего мира, возьмет меня с собой и приведет к лотосным стопам Шри Рупы Манджари? Кто возьмет нас к Радхарани? Шрила Наротама Дас Тхакур говорит, что это сделает Гурудев. Он отведет нас к Парам Гурудеву, Виноди Манджари. Затем нас приведут к Найана Мани Манджари, Камалле Манджари, Рати Манджари, Рупи Манджари и Лалите. А Лалита Саки займет нас служение Радхарани. Мы не можем совершать сева напрямую, не можем перепрыгнуть. Нам нужно идти под руководством нашей Гуру Парампары. Итак, нам нужна милость Гурудева. Благодаря ней мы однажды сможем обрести служение Радхарани. Рупа Госвами сказал, что бхакти не просто трудно, дурлабха, а необычайно сложно обрести, судурлабха. В наших писаниях также говорится «Бхакти Марга Иха Кантака Коти Рудхах» — прекрасный путь бхакти, усеян множеством шипов, кармой, гьяной и чувственными удовольствиями. Очень тяжело продвигаться по бхакти Маргу и легко оступиться. Сложно возводить здание, гораздо легче разрушить его. Без садху санги мы не сможем практиковать бхакти-йогу. Мой Гурудев, Шрила Бхакти Шрирупа Сиддханти Госвами Махарадж, говорил, что нам нужно постараться хотя бы одну жизнь посвятить Харибаджану и Харибхакти в обществе преданных. У нас нет нужных самскар. Наш Гурудев вытащил нас за шикху. Поэтому в Кали-югу не пытайтесь оставаться в одиночестве и совершать баджан. Никогда. В Кали-югу санги-шакти. Поодиночке неимоверно сложно практиковать бхакти. Поэтому Бхактивинода Тхакур сказал, «Сам я не имею силы совершать харинама санкиртану. Будь милостив, дай мне хоть капли веры и одари бесценным сокровищем святого имени Кришны». Мы не можем практиковать бхакти в одиночестве. Одни мы можем оступиться, но не совершать бхакти. Без общения с гуру и вайшнавами невозможно практиковать бхакти. Если мы будем одни, то постепенно бхакти исчезнет из наших сердец. Мы снимем кантималы, перестанем ставить тилаки и воспевать на четках. Но благодаря общению с преданными к нам будет приходить вдохновение. Я очень рад, поскольку вижу, что здесь все собираются на протяжении нескольких дней, чтобы послушать Бхагаватам. В некоторых местах тяжело найти даже одного преданного, который бы играл на мриданге. Но здесь 6 или 7 мридангистов. Преданные воодушевлены.
Старайтесь увеличить численность вашего общества. Махапрабху сказал: «Гоштха Вардхатам». Наше сообщество будет постепенно расти. Итак, даже не помышляйте о том, что совершать баджан поодиночке. Старайтесь быть вместе. Мы бадхадживы, обусловленные души, поэтому можем думать по-разному. Тем не менее, пытайтесь быть сплоченными и совершать баджан. Один преданный привел интересный пример, который может нас кое-чему научить. Он сказал, что баджан — это бера, а садхусанга — пахара. Постарайтесь понять. Например, вы планируете поехать в Индию на месяц. Там вам нужно жилье, дом, обнесенный надежным забором, бером, и сторож, который будет присматривать за домом, пахара. Одного лишь забора недостаточно, потому что вор может пересечь его, проникнуть внутрь и все украсть. Но охранник обеспечит безопасность и позаботится о доме. Не нужно даже хорошего забора. Одиночный баджан подобен забору, бере, а садхусанга охраннику, пахаре. Если мы совершаем баджан садхусанге, то он не пострадает. Но если мы практикуем поодиночке и думаем, «Я очень силен», то наш баджан может в любое время сойти на нет. Это положение подобно тому, что вор проберется сквозь забор и все украдет. Гурудев говорил, что когда саженец молодой, его нужно ежедневно поливать, иначе растение погибнет. Махапрабху сказал, что шравана, слушание, и киртан, воспевание, подобно воде. Если мы не поливаем растение, не слушаем и не воспеваем, то оно начнет чахнуть, то есть наш баджан ухудшится. Но вместе мы будем воодушевлены усиливать свою практику. Если мы будем порознь, то наша бхакти постепенно сойдет на нет. Я очень рад видеть, что здесь все вместе совершают баджан, участвуют в харикатхе, стараются для храма. Почти все ученики Шрилы Гурудева. Он пролил на это место особую милость. Здесь много старших преданных. Итак, все старайтесь усиливать движение Гурудева. Завтра последний день Харикатхи. Мы также проведем Гирирадж Анукута Махотсов. У него особая слава. Шрила Джива Госвами описывает Гопал Чампу, что в Раджавасе перестали поклоняться Индре и провели Анукута Махотсов для Гирираджа. Гирирадж был полностью удовлетворен и сказал, что тот, кто предложит хотя бы одно зернышко риса во время Гирираджа Пуджи, никогда не будет нуждаться. В домах таких людей всегда будет Лакшми, богиня процветания. Сам Господь обещал это. कभी अभाव नहीं होगा लक्ष्मी भरपूर सुधर बिराएगी ये भगवान के मुंह से निकली हुई वाणी है इसलिए कल हम अन्नकूट करेंगे यहां पर बहुत बड़ा उत्सव होने चाहिए. Итак, завтра мы проведем Анукута Махотсов и хотим сделать это пышно. Поговорите между собой и решите, что принесете из дома. Также мы сделаем огненное жертвоприношение Ягью, но не обычную, как в других храмах.
Гопал Бхатта Госвами сказал, что мы обращаемся не к полубогам, а к садху, чистым преданным Господа, по милости которых наши бхакти усилится. Ягнешвара, сам Господь Кришна, это преданное огненное жертвоприношение исполнит все ваши желания. Оно очень благоприятно. Если есть возможность, принесите немного ги и других ингредиентов для яги. После яги это место станет чистым. और करने पर इस स्थान का भी पवित्रता हो जाएगा और कथा की लास्ट दिन है इसलिए कल हम 3 बजे शाम को यहां यज्ञ होएगा आप लोग सबके सब आ जाएगा ठीक है बोल श्री वृंदावन बिहारी लाल की जय जय श्री राधे रसना राधे राधे बोल नहीं एक दूसरा गाता Bye.
Thank you.
नटनी को नटनी को दे दे गगमाली मैया से तो मनाई नटनी को दे दे गगमाली मैया से तो मनाई गाना जी न पढ़ूंगी आएंगे मैया से तो मनाई गाना जी न पढ़ूंगी आएंगे मैया से तो मनाई हाँ मैं मिलूंगी मैं तो तभी मिलूंगी हिगन के अगे हिगन के दे तो जग भाईगे मैया के तो बधाई हिगन के दे तो जग भाईगे मैया के तो बधाई गाना जन मधुनी आएगे मैया के तो बधाई झुका भी लूंगी मैं तो कुंडल भी लूंगी अगे सुनगा को अगे सुनगा को दिल बन भाईगे मैया के तो बधाई सुनगा को दिल बन भाईगे मैया के तो बधाई दे दो बधाई मैया दे दो चूड़ी भी लूंगी कंगन भी लूंगी मैं तो चूड़ी भी लूंगी मोती को दे दे अरे मोती को दे दे Yeah.